Здравствуйте. Сегодня 31 число, 12-17 года. Кстати, всех с наступающим Новым годом. Мы сейчас пришли в квартиру 116-ю. Здесь клиентка наша, которая живет тоже в другом городе, пока называть не буду, она сюда ни разу не приезжала. Она нам очень доверилась, и мы ей сделали квартиру под ключ полностью. Сейчас заходим и посмотрим. И сразу вопрос уточнения, на какой мы улице и какой дом? Это улица Первомайская, 21. Проходите. Сегодня сдали еще один ремонт квартиры 31 декабря 2017 года. Эту квартиру, которая на Первомайской улице, дом 21, мы сделали за 4 месяца. Работа фактически под ключ. То есть полностью это корпусная мебель, это мягкая мебель, столы, стулья, все было установлено вовремя, в срок мы сделали. В общей сложности квадратных метров здесь 87. Зашли с чернового варианта и под самый чистовой под ключ сделали. Вот этот вот подарок, который здесь символически, это бутылка шампанское, коробка конфет, это мы им. И вот эта символическая елка, которую мы тоже сделали на быструю руку, это тоже вот небольшая, как бы, презент для них. И еще хотел бы обратиться именно к заказчице нашей. Я еще от всего сердца благодарен вам, что вы нашу фирму выбрали, и благодарю, что вы нам полностью доверились, и мы вам, то, что мы сделали вам, мы, надеюсь, оправдали. Вы приедете 15 января 2018 года, и вы будете очень удивлены, потому что работа была сделана очень качественно, за что я благодарю своих ребят, мастеров, прорабов, которые работают у меня. Я им очень серьезно и очень благодарен. Я поздравляю вас всех с Новым годом, всех, кто смотрит наш канал. Так? Да. Всех, кто смотрит наш канал, я поздравляю с Новым годом. Желаю вам всем счастья, здоровья, успехов. Самое главное, чтобы ваши планы, мечты, 2018 год, все они сбылись. От души вас еще раз поздравляю с Новым годом.